остаются в статусе заброшенных. После наводнения в 2010 году 4 населенных пункта в низине Прута опустели. Сейчас жителей некогда большого села Котул-Мори Хынчешского района можно пересчитать по пальцам. Люди уехали после того, как стихия уничтожила сотни домов и оставила без крыши над головой тысячи семей. Drumuri pustii și case dărâmate. Așa arată satul vechi Cotul-Mori din raionul Hâncești, care în 2010 a fost spălat la propriu de inundații puternice. Aici au mai rămas câțiva localnici care nu au putut să-și lase gospodăriile. Ceilalți vin doar din când în când ca să-și mai vadă casa sau să-și prelucreze grădinile. В селе остались примерно 30 семей. 70-летняя Мариана Гангану с горечью вспоминает несчастье, которое стряслось 11 лет назад и круто изменило жизни сотен людей. Вода поднялась до окон и заполнила дом. Все сгнило, и диван, и приданное для дочери. Она собиралась замуж. Мой сын вынес на улицу ковры и все, что смог. Женщина говорит, что ремонт сильно ударил по кошельку, но вариант уехать она не рассматривала. Вы не представляете, сколько нам пришлось работать. Потратили 35 тысяч леев, дети помогли. Здесь я родилась, выросла, здесь проработала 28 лет. Вся моя семья, я, сестра и брат, все мы остались здесь, хотя на холме у нас есть дома. Супруги Скуркан со слезами на глазах вспоминают наводнение. Им пришлось некоторое время прожить под одной крышей еще с 20 потерпевшими семьями. Глава семьи настоял на том, чтобы любой ценой остаться в доме, где пережил самые счастливые моменты. Я здесь родился и здесь останусь, никуда не уеду. Пусть даже всего одна комната будет, но жить хочу тут. Не пойду в новое село ради 6 соток. Душа болела, слезы текли, как оставить свое гнездо? Зачем? Здесь я вырастила своих детей, здесь моя жизнь. Новое село Котул-Мори обустроили на холме. На деньги государства возвели около 700 домов. Но жителей тянет на старые места. Весной приходим сюда, работаем в огороде, выращиваем разное. Приходим посмотреть, сторожим, что осталось, чтобы не украли. А еще земля. Мы все скучаем по этим местам. В коммуне Котул-Мори живут больше 2200 человек.